Это нереально красивый пентхаус. Пентхаус 3+1, 200 квадратных метров на берегу моря. Теплый пол по всему периметру. Есть 3 огромных красивых балкона. Конечно, есть свой собственный бассейн. В данный момент нет мебели, но в целом уходит мебель и техника. Дом на первой линии застройщик гарантирует, что в будущем никакая стройка не закроет вам вид на море.